Всем привет, ребята! Вы на телеканале Маша Слайм. Сегодня я буду вам рассказывать лайфхаки от Маши Слайм. Это я. Вот, например, какие у вас бывают часто примеры, проблемы со слаймами. Вот, например, у меня трашкается банка. Я придумала себе лайфхак. Смотрите и учитесь. Сейчас я вас поставлю, и мы будем начинать. Все, ребят, я вас поставила. Теперь смотрите, мы берем эту баночку и вот так ноготками вот это вот сдергиваем. Ноготками своими, чтобы ничего в баночке у нас не осталось. Лайфхаки от Маши Слайм. Смотрите, уже половина чистая банка. Ноготочки всегда помогают в вашем деле. Так. Почти банка у нас, ребята, чистая. Все, ребят, я полностью очистила банку. Почти сейчас еще маленько очищу. Потому что тут еще есть маленько осколочки остались. Совмещаем все вот это сюда. Все, ребят, баночка почти чистая, но главное, что мы весь слайм оттуда выковырили. Иначе бы он весь там остался. Это первый мой лайфхак. Следующий лайфхак у нас будет такой. Ну, например, смотрите. Вы, например, вот так влипли слайм. Что же вам делать? Конечно, вы побежите мыть руки, но нет, я так не сделаю, ребята. Я, знаете, как делаю? Вот так ладошками себя хлопаю, руками и все, сама все отковыриваю. Вот таким образом. Все, слайм отковыриваю. Руки мыть не надо. Лично мне это делать не надо. Потому что все у меня... Можно сделать вот так даже, чтобы выскрылись осколки. Вот и все. Следующая проблема. И вот у меня теперь вторая банка. Я буду ее также очищать по лайфхаку. Как вы помните, мы делали. Но нет, ребята. Я сделала этот лайфхак по-другому. Я налила сюда воды, и у меня стал теперь хорошо все очищаться ноготками. Это тоже похожий лайфхак, который я вам говорила самый первый. Но с водой очищается, ребят, лучше. Поймите, когда маленькие баночки, их почти не очистишь, как вот это вот. Ну, ребят, придется вот так вот очищать. Ой-ой-ой. Вот так. Короче, все. Вот. Вот так, все. Следующий лайфхак. Переходим к другому. Вот, например, ваш стол испачкан. Вот сейчас, смотрите, на примере. Сейчас вам оторву и все вот это вот испачкаю себе. Ну, как будто это лайфхак для вас специально. Вот, смотрите, я оторву, вот это все размажу. И смотрите, что я буду делать. Я буду мыть стол или нет? Голосуйте. Нет, ребята, смотрите. Мы берем слайм весь. Вот так. Тыщ. И все, проблема решена. Следующий лайфхак. Смотрите, например, вот у меня сейчас руки в краске. Ну, представьте. И вот, вы будете мыть или нет? Смотрите, мы берем слайм полный. И вот так, например, всю вот эту краску вот так шоркаем, так, чтобы она... Или просто сначала воду наливаем и вот так
вот об слайм все вот это вот делаем. Вот вы поняли. Следующий лайфхак, последний. Какой же вам сейчас рассказать лайфхак? Их у меня очень много. Но я не знаю. Например, смотрите. Ваш слайм растекся вот такими вот. Ну, короче, размазался. Даже на столе, ну вот так размазался. Вот, смотрите, сейчас я вам покажу. Вот так он размазался. Что мы будем делать? Смотрите. Мы делаем вот так. Мы не отковыриваем пальчиками. Кто вот ковырит вот так, с вами ничего не случится. У вас ничего не получится, ребят, поверьте. И все, стол опять чистый. Ребята, лайфхаки подходят к концу. Спасибо, что подписались на канал Маша Слайм. И всем пока-пока. Ждите еще видео моих. Пока, люблю.